цепляясь за вершины скал, ползут облака. Невиданный Крым. Северные ветры встречаются тут с теплым дыханием моря. Если б не эти, в общем-то, невысокие горы, не было бы так много чистого неба там, внизу, у моря. Облака проливаются здесь дождями и тают. И рождаются холодные горные источники и малые крымские речки. Леса эти хранят в своей тени воды всего Южного Крыма. Нехоженный Крым, Крым заповедный. Все пространство, от моря и до гор, от земли до неба, заполнено ароматами, солнцем и тишиной. Это гром или голос скал? И шелестит под крылом, как эхо. Слушай. Садится солнце.